Ну, у меня проблема. Течет солярка прям ручьем. Крышка стоит не родная, не держит, баки полные. Я останавливаюсь, за мной прям аж след. Сейчас вот на мокром не видно, на сухом, когда останавливалась, аж след остается такой при торможении, и целая лужа натекает. Вот так вот. Сейчас он остановилась, тут дядечка подошел, сказал, поищу старую крышку свою. Механики мне сказали тоже, заедь, купи крышку. Так, блин, где родную я не куплю, родная дорого стоит. Родная валяется, сломанная. А это не держит. Ладно, всем пока.